Приветствую вас на моем канале Solo Epoxy Art. Меня зовут Ольга. Я нашла это видео годовалой давности. Не знаю, почему я его не выставила. Это был первый раз, когда я познакомилась со смолой Art Line. Мне прислали две смолы, жидкой и средней вязкости, и я проводила эксперимент. Я использовала технику дуэт, пигменты от Craftsman Store, немного перламутровой пудры, стаканчик, 20 грамм смолы, 2 капли фиолетового цвета. Для белого пигмента 15 грамм смолы и 6 капель белого пигмента. Для основного цвета 25 грамм смолы, 4 капли оранжевого цвета. Перемешиваем очень тщательно. И стаканчик с 10 граммами смолы, немного перламутровой пудры. Удивительно, как быстро прошел год. Это было ровно год назад, также осенью. Был Хэллоуин, когда я первый раз заливала смолу от Art Line. Был очень интересный эксперимент. И вот уже год я работаю с этой смолой и очень-очень ею довольна. Если вам интересно, у меня есть скидка теперь 15% на все продукты от Art Line. Используйте промокод SOLO15. Все линки я помещу внизу под видео. Ну а здесь мы проливаем дуэт, технику дуэт. Сначала темный цвет по краю молда, затем на темный цвет я лью перламутровую пудру, и затем на перламутровую пудру я лью самый главный мой цвет, оранжевый, цвет осени. Белый цвет мы проливаем чуть ближе к центру, стараемся лить кольцо в кольцо как можно ровнее, так как мы выльем нашу смолу с этой стороны, также получится ровно или не очень с обратной, так что стараемся как можно ровнее. В прозрачную смолу я добавила чуть-чуть хамелеоновой пудры, чтобы чуть оттенить. Перемешиваем очень тщательно и вливаем в центр. По желанию украшаем серединку камушками или блестками. И все, наблюдаем за магией смолы. Второй молд я сделаю точно так же, только на жидкой смоле. Жидкая смола от Art Line очень легко смешивается, пропорции 2 к 1. Так что второй молд мы заливаем по той же самой схеме, с теми же самыми пигментами и с теми же пропорциями. Я уже целый год работаю со смолой от Art Line. У меня много интересных работ получилось благодаря этой смоле. Если вам интересно, вы можете посмотреть, пролистать мои видео и сами убедитесь в этом. Пока за этот год я ни разу не разочаровалась. Ну вот и все. Наблюдаем за магией смолы. Итак, следующий день, день демолдинга. Мне было очень интересно узнать результат. Это на жидкой смоле. Рисунок не очень яркий. Теперь посмотрим на средней смоле. И вы посмотрите на это чудо. Я была очень удивлена и покорена. Абсолютно разный рисунок. Но теперь я уже знаю, что жидкую смолу нужно использовать в других техниках. Она прекрасно работает. Итак, подведем итог. Это на средней смоле от Art Line Honey, медовая смола. И этот молд, эта подставочка на жидкой смоле от Art Line. Я осталась очень довольна этим экспериментом.
Ну вот и все. Спасибо вам, что смотрели это годовой давности видео. Мне было очень приятно его найти и выставить. Надеюсь, вам оно понравилось. Если есть какие-то вопросы, пишите, я отвечу. Всего вам самого доброго, как всегда. Пока!